Можешь, пожалуйста, рассказать, как заботиться о своих волосах и как правильно стричь волосы и ногти? Your hairs and nails, one of the thing which increase your personality in a gorgeous way. Волосы и ногти — это те составляющие тела, которые увеличивают вашу привлекательность. And these two things does not depend on your body is alive or dead. И две эти вещи не зависят от того, живы вы или уже умерли. That's why when you see the horror movies, they always show the demons and ghosts with the long hairs and long nails. Поэтому, если вы смотрите фильмы ужасов, то вы всегда видите демонов и каких-то злодеев очень волосатыми и с длинными ногтями. Because even the person is dead, still the hairs and nails grow. Потому что даже когда человек умер, волосы и ногти продолжают расти. That's why in different traditions there are custom to decorate the dead body to hide this all thing. Поэтому в разных культурах существуют традиции и обряды, когда они готовят умершего к погребению, они как бы убирают волосы и ногти. So, but we live in civilized society. Но мы живем в цивилизованном мире, So people don't like long beard, long hairs and hair everywhere. поэтому людям не нравятся очень длинные волосы, и если волосы торчат отовсюду. If possible for you, if you don't cut, it's your choice. It's the best. No need to worry about anything. Самое хорошее, конечно, если вы не будете стричь вообще, если вы можете себе это позволить. But if you want to cut, then if you will understand the effect of planets on you and you choose the right day, then you can have a benefits of it. Но если вы все же хотите стричься и стричь ногти, то вам нужно понять влияние планет и делать это правильно. Like Tuesday, Например, вторник, Thursday, четверг, Saturday, суббота. they are not good for anybody to cut hair and nails. Эти 3 дня не подходят никому для стрижки. Because if you will cut on Tuesday, Потому что если вы будете стричься во вторник, you will physically become weak. Your immune system will become weak because it is a day of Mars and Mars is directly responsible for your physical energy. вы будете слабеть физически, потому что вторник — это день Марса, и ваша иммунная система также будет угнетаться. То есть вы сами будете забирать у себя силу, если вы будете стричься в этот день. Yeah, and on Thursday it is very important because Thursday is the day of Jupiter and Jupiter is directly responsible for your wisdom. А четверг — это день Юпитера, день учителя, и учитель напрямую отвечает за вашу мудрость, за ваше знание. And if you will cut on this day, your wisdom will get affected. И если вы будете стричься в этот день, то пострадает ваша мудрость. So maybe you can go in depression. И вы можете даже впасть в депрессию в результате этого. And third is Saturday. И суббота Saturday is like a day of balance. — это день баланса. Balance, creativity and productivity, balance between material and spiritual world, Баланса между материальным и духовным миром, балансом между творчеством, креативностью. if you will cut on this day, Если вы будете стричься в этот день, your balance will get affected. то ваш баланс пострадает, You can be disbalanced. и вы выпадете из состояния равновесия. But the day Sunday А воскресенье is responsible for sun, А воскресенье — это день солнца. and sun is directly responsible for your name and fame. И солнце напрямую от него зависит ваше имя и ваша слава, ваша So репутация. if you are not want to become very popular, then you can cut on Sunday also. Если вы не хотите стать сильно знаменитым и популярным, тогда можете стричься по воскресеньям. Best day for cutting hair is Friday Лучший день для стрижки — это пятница, because this is the day of Venus and Venus is very flexible. He likes to look beautiful, clean and nice. So he's happy when you are cutting hair and nails. и Венера отвечает за привлекательность, за красоту, за плавность. И поэтому, если вы будете стричься по пятницам, то вы будете более привлекательными.
Second best day is Monday, А второй благоприятный день это понедельник. because in Monday also if you cut, Monday is responsible for your mind, and when you cut your hairs, you clean yourself, so your mind also feels neat and clean and healthy and nice. И понедельник это день ума, и поэтому если вы будете стричься в понедельник, то вы будете очищать, освобождать свой ум, и таким образом становиться легче, и ум будет проясняться. So Monday is also very good day. Поэтому понедельник тоже подходит. And the third day is Wednesday. И третий день это среда. Wednesday is your Mercury day, and Mercury is your thoughts. А среда это день Меркурия, и Меркурий связан с вашими мыслями. Whenever you cut something from your body, your thought also likes it because they get a feeling of change. Когда вы освобождаете свое тело от чего-то, например, отрезаете волосы, ум это чувствует, и ему нравится освобождаться от чего-то лишнего. Like you make some tattoo on that special day, and your brain likes it because the brain start to feel that something is changed. Your mind start to feel that something is changed. Например, если вы в определенный день делаете татуировку, ум это чувствует, и он чувствует перемены, и ему это нравится. So Mercury, the Wednesday is also good day for cutting hair. Поэтому среда под влиянием Меркурия, она тоже хорошо подходит для стрижки. So and some people cut it according to the moon cycle, or some people cut according to some another. И некоторые люди стригут волосы, например, в зависимости от Луны или по каким-то еще принципам. I understand that when moon is waxing, it means like there is a time for detox the body, you can detox and everything will go out. Как я понимаю, когда Луна убывает, это естественное время для детокса, для освобождения от чего-либо. But it's not always like that. Но это не всегда так. Actually, according to the Tantra, На самом деле, по тантрической традиции, there is one day in 1 month, if you will cut your hairs, you will become rich. в течение одного месяца есть один специальный день, и если в этот день вы пострижете волосы, то вы станете богатым. It is second day of waning moon. Это второй день растущей Луны. In this day, if you cut your nails and hairs, you will definitely become rich. В этот день, если вы подстрижетесь или сделаете маникюр, то вы точно станете богатым. And as I told you, that if you are having some kind of post, like a fast, or you are eating only fruits and drinking only water or juice, in this particular days you should avoid cutting your И hairs. как я говорил раньше, если вы едите только сырую еду, если вы только на воде, или если вы поститесь, то в эти дни стричься неблагоприятно. Because in this day your body is very sensitive, and even small changes can disturb your whole process, whatever you're doing, your meditations, your japas, your practices. Поскольку в эти дни вы становитесь очень чувствительными, и тело реагирует сильно на любое изменение, и это может потревожить вашу практику, вашу медитацию, чтение мантр и любые действия, которые вы выполняете в этот день. So these things has to be avoided. Поэтому в такие дни лучше избегать стрижки тоже. And for the health of the hairs, you have to consume good amount of protein and calcium. И чтобы ваши волосы были здоровы, нужно употреблять достаточное количество протеина и кальция. You can press your nails like this and see Вы- how fast it becomes red. If it becomes red very fast, it means you have enough blood. Your calcium and protein is good in your body. Вы можете протестировать, нажав на ноготь, сильно отпустив, и посмотреть, насколько быстро он становится снова красным. Если он становится красным быстро, значит у вас все в порядке и кровь приливает быстро. Or if you have some like marks, like white marks in your nail, it means the calcium is low in your body. Или если у вас есть белые прослойки на ногтях, это значит, что не хватает кальция. Or your nail break by themselves. It Или means ногти ломаются сами. then also you have a very low amount of calcium. Это значит тоже, что не хватает кальция. So eat calcium, Ешьте больше кальция. and the best diet for calcium for non-vegetarian people is fish, И лучший источник кальция для невегетарианцев это рыба. and for vegetarian people is sesame seed and milk.
А для вегетарианцев это семена кунжута и молоко. And this one practice you can make like this, rub your nails with each other. И вы можете делать вот такую практику, тереть ногти друг об друга. It also solves most of the hair problems. Это также помогает расти вашим волосам. It has been like rediscovered by one of famous Baba Ramdev. Баба Рамдев снова принес нам эту практику. Another one thing is if you have any kind of hair problems, И еще один момент, если у вас какие-то проблемы с волосами, you need to take yogurt, вам нужно curd, взять йогурт или кёрд, and put it into the copper pot. положить его в медный горшок, Leave it for 2 days or 3 days when it becomes like totally green, оставить его на 2-3 дня, подождать, пока он позеленеет, and then put on your head hairs и затем намазать им волосы, and massage little. сделать небольшой массаж, Leave it for 1 hour and also it gets dry up. оставить на час или больше, чтобы это все засохло. And after that you can wash it with your mild shampoo, soft shampoo or something. И после этого волосы нужно промыть, можно использовать какой-то мягкий шампунь. If shampoo is organic, like natural, that is better. А лучше, если шампунь будет натуральный, органический. You can just buy shikakai powder. Shikakai is a herb which comes directly from plant and it gives cleans like shampoo. Или вы можете купить порошок шикакай, который натуральный и очень хорошо очищает волосы. So it solves almost all hair И problems. это поможет решить все проблемы с волосами. Those people who do yoga, Те, кто занимаются йогой, they can just lift their legs up. могут поднимать ноги вверх. Yeah, you can do sirsasana. It also helps in hair. Или делать стойку на голове, это тоже помогает. But women, it can disturb their menstruation cycle, so they need to be very careful. About Но у женщин это может вызывать нарушение цикла, поэтому они должны быть очень осторожными. this. Okay, so this is how you can take care of your hairs and Вот look так more вы beautiful. можете заботиться о своих волосах и выглядеть красиво. Почему говорят, что нужно сжигать волосы и ногти? In Tantra, there is many secret traditions. В тантре очень много секретных традиций. Like I told you that when you cut your hair on this special day of second day of waning moon, Например, я вам сказал, что если вы будете стричься и подстригать ногти на второй день растущей луны, you will become rich. вы станете богатым. This is a tantric ritual. Это тантрический ритуал. Same like this, there is one ritual that you have to burn your hairs and nails. Есть такой же ритуал, говорящий о том, что вы должны сжигать ваши отстриженные волосы и ногти. It makes you super attractive person. Это сделает вас очень привлекательными. So this is like this in Tantra. There are small rituals, many, thousands of them, В to make тантре your life more beautiful, comfortable, and luxurious. очень много ритуалов, больших и маленьких, и все эти ритуалы направлены на то, чтобы сделать вашу жизнь благоприятной и счастливой. So keep smiling, keep enjoying, keep glowing. Улыбайтесь, наслаждайтесь и сияйте.